Всем привет! С вами Алекс Моторный. Цирк – это особый мир, придя в который однажды постоянно хочется вернуться. В мир, где, кажется, нет ничего нереального, где человеческие возможности безграничны, где акробаты с легкостью взлетают под купол и бесстрашно бросаются вниз, зависая в нескольких сантиметрах от манежа. В разные годы зрители могли видеть представления на воде и льду. Перед ними выступали и выступают знаменитые иллюзионисты, наездники, акробаты и жонглеры. Харьковский цирк по-прежнему остается одним из лучших цирков. Первые цирковые представления в Харькове показывали бродячие артисты на базарных площадях. Выступали комедианты с дрессированными медведями, канатоходцы, клоуны и фокусники. К началу XIX века в нашем городе развлекали и удивляли публику целых 6 цирковых труп. В это время появляются постройки для заезжих артистов и временные деревянные цирковые здания. Первый такой цирк в 1862 году в Харькове построил прусский подданный Вильгельм Сур, страстный любитель циркового искусства. Здание было деревянным с печным отоплением и до наших дней не зажило. Но официальной датой рождения Харьковского цирка считается 1883 год. Именно тогда был подписан указ градоначальника об открытии первого стационарного цирка, который создали братья Никитины. Первый каменный стационарный манеж построил богатый оранжерейный магнат Генрих Грикке в 1905-1906 годах. Легенда гласит, что Грикке подарил цирк сыну и его возлюбленной, цирковой наезднице. Этот цирк до сих пор известен как Старый цирк. В те времена он был самым новым и передовым. Здесь были электрическое освещение и калориферное отопление. Прекрасная акустика, манеж в диаметре составлял 13 метров. Кроме того, он при необходимости мог превращаться в зрительный зал. Это позволяло ему быть одновременно и цирком, и театром. В 1910 году в Харькове появляется еще один цирк, основателем которого был театральный предприниматель Мусури. Это был самый большой цирк в мире. Вместительностью почти 6000 мест. Устроен он был по последнему слову техники. Манеж спускался и вращался. Животные поднимались лифтом. Было прекрасное электрическое освещение. В то время, когда во многих городах Европы и Америки не было ни одного цирка, в Харькове действовало целых 2. Цирк Мусури не прижился. Кстати, о нем есть отдельное развернутое видео на канале. Цирк Мусури постепенно превратился в театр оперетты, а затем вообще пришел в разруху, и так он выглядит сейчас. Цирк Мусури превратился в театр, а вот старый добрый цирк процветал. Здесь давались шикарные представления. Зажигались звезды и начиналась карьера многих знаменитых артистов. Клоуны и дрессировщики Дуровы впервые выступали именно в Харьковском цирке. Здесь работала первая женщина-укротитель хищников, дрессировщица львов харьковчанка Ирина Бугримова. Здесь родился и был впервые реализован аттракцион Луиджи Безано «Гималайские медведи-акробаты». В старом цирке показывал свои удивительные фокусы великий иллюзионист Кио, именно в нашем городе начавший выступать под этим псевдонимом. А когда началась война и немцы вошли в город, они сделали в здании цирка колбасную фабрику. Отступая, заминировали здание. Спасли его благодаря уборщице, рассказавшей, где заложена взрывчатка. И после войны первые представления были показаны именно в этом старом цирке. Здесь выступали Владимир и Юрий Дуровы, Константин Берман, Михаил Генин, пел Федор Шаляпин, играли Марко Крапивницкий и Николай Садовский, а также Панас Саксаганский. Эти стены буквально пропитаны историей. В 1956 году здесь был подготовлен и выпущен первый национальный украинский цирковой коллектив. На арене этого цирка стал знаменитым клоун Олег Попов, случайно заменивший однажды заболевшего артиста.
Старый цирк давал представления до 1974 года и в этом же году переехал в новое здание. А в старом был организован Центр по подготовке новых цирковых программ. Стоит заметить, что директором старого цирка на протяжении практически 50 лет работал Фред Дмитриевич Яшинов. Сегодня здание старого цирка в аварийном состоянии и требует капитального ремонта. Итак, цирк переехал в новое здание на площади Урицкого, справедливо переименованной сегодня в площадь Ирины Бугримовой. Цирк рассчитан на 2000 зрителей. На втором этаже располагается кольцевое фойе, на первом есть просторный вестибюль и кафе. На арене нового цирка выступали Юрий Никулин и Юрий Куклачев, клоун Михаил Румянцев, известный как Карандаш, укротительница тигров Маргарита Назарова и дрессировщица медведей Эльвина Подчерникова. В разные годы зрители могли видеть представления на воде и льду. Перед ними выступали и продолжают выступать знаменитые иллюзионисты, наездники, акробаты и жонглеры. Харьковский цирк по-прежнему остается одним из лучших цирков. С 1982 года по 2001 директором Харьковского цирка был Юнаков, а с 2001 по настоящее время Житницкий Алексей Анатольевич. Первое представление на арене цирка на площади Ирины Бугримовой состоялось 9 апреля 1974 года в присутствии 2000 зрителей. Цирк был полон огней. Программа подтвердила звание цирка на то время один из лучших во всем СССР. СССР уже давно нет, но в Харьковском цирке еще помнят былые традиции почитать звезд, которые у нас выступали. Как, например, клоун Карандаш всегда собирал полные залы. Когда он выступал в цирке, заняты были даже ступеньки. Зрители сидели везде, где только можно. Когда выступал в нашем городе всеобщий любимец Юрий Никулин, каждый раз в манеже он импровизировал. Зритель многого не замечал. Он был замечательным клоуном и человеком. Веселым, шкодным, очень легким в общении. Самая опасная цирковая профессия – дрессировщик. Некоторым воспитателям хищников везло. Так у Маргариты Назаровой был громадный ручной тигр Пурж, с которым она снималась в фильме «Полосатый рейс». Даже ездила по городу в автомобиле. А у Ирины Бугримовой был лев Цезарь, который не единожды защищал ее от своих сородичей. Но такие нежные чувства между дрессировщиками и питомцами складываются не всегда. У той же знаменитой дрессировщицы Ирины Бугримовой, воспитавшей больше 40 львов, были искусаны и исцарапаны руки и ноги. Это обычный декор всех, кто работает с хищниками. Порой и сами зрители бывают не менее опасные. Например, забавляются лазерными указками, специально целятся в темноте в глаза артистов. Яркий луч ослепляет, и это развлечение чревато для выступающих падением с высоты. Харьковский цирк – один из немногих цирков, которые продолжают заниматься активной гастрольной деятельностью. И пусть он также переживает не лучшие времена, Харьковский цирк остается излюбленным местом досуга харьковчан и гостей города, где зрители неизменно получают заряд оптимизма, где веселье, шутки и головокружительные трюки. Наши братья поменьше радуют своим искусством и дарят людям хорошее настроение.